Могу сказать, что, естественно, команда Актырка-Нефтяник добротная команда, подобранные квалифицированные футболисты, команда э, играет не один год, сыгранные футболисты, тактически подготовлены, физически подготовлены, друг друга знают. Нам, конечно, тяжеловато бороться с этими командами на данный момент. Каждый год приходится формировать новый состав новые игроки молодые, вот. ждать сиюминутного результата тоже тяжело. Поэтому я считаю закономерно, что команда соперника победила, добилась результата. Первый тайм мы еще как-то на желании, на функциональной подготовке где-то еще сыграли, имели моменты. Вот распорядись быть класс повыше у наших футболистов. Я думаю, что мы бы реализовали эти моменты. А так получилось, будем говорить, первый тайм равная игра, вторая. Подустали уже работа с мячом, мышление совсем другое. И опытные футболисты соперника все-таки переиграли нас и добились своего результата положительного. Ну, почему-то мы не забиваем такие голы. А это о чем говорит? Это о том, что, допустим, оборона наша, игроки наши, они должны просчитывать эти все игровые моменты, правильно располагаться, э, видеть сильные стороны соперника. Играет он головой, какая у него сильная сторона, это, допустим, правая нога, левая, под какую его ногу направлять, чтобы ему было неудобно. В этом плане на усталости у нас это мышление пропадает. Их команда опытная, они все равно с первых минут начали эту игру, передачу вперед, создавать давление на нашу оборону. И все-таки, если в первом тайме мы справлялись с этой игрой, то во втором тайме все-таки дали ошибки. Где-то кто-то не добежал, где-то кто-то плотно не додержал игрока. Из этого и получается проигрываем. Мяч в сам ворота не залетает, забивает соперник. Почему он забил? Наверняка потому, что мы дали это сделать. Нам не дали, мы позволили сопернику. Влад травмирован. Он еще в той игре в предыдущей играл на травме. Ну, решили поберечь, потому что травма чем дальше начала сказываться, и болевые ощущения стали все больше и больше. Поэтому Владу дали паузу, чтобы он залечился. Конечно бы он помог нам. Он является лидером команды. Вот. Поэтому я думаю, что на него должны молодые футболисты смотреть, брать пример и так отдаваться, как он это выполняет на футбольном поле. Я думаю, что с оптимизмом я и ребятам сказал в раздевалке, что ничего страшного не произошло. Мы играли нормально. Это был наш потенциал, мы сделали все можно, было желание, было стремление, но не хватает, еще раз говорю, этого опыта. К сожалению, я повторюсь, что очень тяжело, когда уходит у тебя с командой по пять, по четыре человека, а не так-то просто найти им замену. Вот. У нас это происходит из года в год. Поэтому будем надеяться, что та молодежь, которая сейчас есть в команде, все-таки она прибавит. Мы видим в них определенные будем говорить, качества футбольные, потенциал. Будем надеяться, что пройдет время, и они заиграют как лидеры, как, будем говорить, эээ, ну, невеликие, но, будем говорить, сильные футболисты.